Большой минус по технике. Техники практически никакой. Скажем так, для ведения боевых действий у нас нет. Техника, которая кое-как сама может приехать, привести людей, это на пальцах пересчитать можно. Вот. Следующее по, скажем так, амуниции. То есть каски в данный момент нам пообещали. Люди едут туда без касок. Бронежилеты людям в данный момент, которые находились в Десне, которые готовы к отправке, выдали. Вот. Дальше у нас бушлаты выдали в Десне. И отсутствуют у нас, конечно же, теплые вещи. Это то есть, термобелье, теплые штаны, теплые берцы, перчатки, шапки. Ну, рисовое только в бушлатах. Спальники у каждого свой на данный момент, либо же тот э, э, спальник, которые дали нам волонтеры. Вот, э, в данный момент едем, неизвестно какие условия. Э, процентов на 90 мы не подготовлены к этим условиям, не скажем так материально обеспечены, не скажем так, э, морально скажем так подготовлены. Ну, ребятам, которые в данный момент сейчас воюют, особенно батальон Чернигов, э, хочется просто пожелать э, держитесь, мы скоро прибудем и когда-нибудь это все закончится. Сейчас мы заказали в АСИПИЦИ какой-нибудь горячий бульон. В принципе, у нас повезло, честно говоря, нашему батальону. Мы входили в зону АТО постепенно с третьего кольца обороны. Поэтому э, оно как-то так наращивание вот этого всего накала было постепенно и немножко прошло гладко. А вот приезжая домой, да, потом, ну, немножко я смотрю, особенно по ребятам, как у каждого человека психология разная. И вот э, иногда тяжковато перестроиться и понять, что та реальность, которая была там, она осталась немножко позади. Ну, в принципе, все нормально пока, слава Богу. Что тяжелее всего дома давалось? Дома. Ну, пока в первые дни привыкнуть, что все спокойно, скажем. И нормально провести ночь, чтобы не подняться, ни, там, не отреагировать ни на какой шум. А так, в принципе, все нормально. Когда мирно станет, ты вообще быстро, как думаешь, сможешь вообще в мирную жизнь тянуться? Надеюсь, что да. Я сам по себе, скажем, э, ну, не, не воюю ради войны или что-то еще. Это, я надеюсь, что это временное явление. Ты и твои ребята вообще готовы сейчас ехать туда? Да, конечно. Мы в большинстве своем сюда пришли добровольно. И поэтому, я думаю, мы знаем, что мы делаем и для чего. Что было основная твоя мотивация, когда ты отправлялся туда? Э, ну, во-первых, э, люди, которые там живут, э, которые действительно являются, там, скажем, нуждаются в нашей защите, и являются истинными украинцами, которых ущемляют, там, вот как раз. И территориальная целостность нашей страны она безоговорочно должна быть сохранена. Как местные вообще вот сейчас воспринимают? Тогда и сейчас можешь сравнить? Ну сейчас пока приедем, скажу потом. А, честно говоря, чем глубже. Углубляешься, вернее, тем, скажем, вот как раз делится все больше людей, делится как раз 50 на 50. Но чем больше времени там проводишь и люди общаются с тобой. Часто даже те, кто, кем, кому не нравится, скажем, украинская армия, в принципе, меняют свое мнение и даже обращаются за помощью. У вас было опыт общения с пленными с той стороны? Нет. Хорошо. У меня какими, лично нет. С какими самыми большими трудностями вы столкнулись, когда туда приехали? Трудности. Mm -hmm. Честно говоря, трудности это, скажем так, непонимание нашего правительства, нашего высшего командного состава, что, что делаем мы вообще, отсутствие полностью координации действий, ну и, и, и какой-либо информации. Вот это самая большая трудность, в принципе. Если и он... не дают команды, которые то есть иногда хочется просто действительно есть возможность, есть желание у ребят идти вперед, что-то делать. А это это не, не только не разрешают, даже запрещают. Вот это трудно, просто стоять на месте и ждать ждать каких-то действий от них, но не делать самим. То есть, я так понимаю, вы сейчас начинаете ну, долгое время играть сейчас просто от обороны, да? Да. В основном, да. Скажи, вот, э, какие сейчас у вас э, ну, назови, основные трудности моральные и основные трудности по техобеспечению? Ну, по техобеспечению. То есть э, очень большая проблема с техникой. Особенно таких батальонов ТРО их не снабдили. Техникой военной вообще мало. То есть я, честно говоря, хочется сказать, что это вообще не техника. Это так, металлолом, который еще по возможности как-то движется, хотя при нагрузке очень часто. сейчас назвать вообще, что сейчас вам передали? Ну, у нас осталась наша старая техника, это зелы, газоны, которые отобраны у колхоза, вернее не отобраны, которые люди отдали, да, там фермы, вот там фермерские предприятия и все такое. И, ну, это, то есть машинами это назвать уже тяжело. А самое тяжелое моральное, когда едете. Морально. Ну, морально, я же говорю вот, именно когда просто э, люди, э, люди не понимая, почему теряя уже какую-то веру в то, что наше правительство что-то э, желает сделать и сохранить целостность нашей страны и защищи, защитить тех людей, и именно как раз военных, которые э, пытаются что-то сделать. Когда вы общаетесь э, с местным населением, вообще люди оттаивают, когда видят вас, что вы там не людоеды и так далее? Да, да, я же говорю, даже часто приходят, потом, обращаются за помощью, то есть мы делимся всем, чем можем. Если у нас есть такая возможность, то... И, в принципе, э, по прошествии, там, скажем, какого-то времени, пару недель, три недели, э, многие даже меняют свое мнение, даже потом приходят и говорят спасибо. Поэтому это, это часто бывает. Сейчас от холода начинают понемногу бить. Вообще изменился быт жизни в связи с этим? Ну, сейчас мы только я вот, полтора месяца мы пробыли э, дома. Поэтому, честно говоря, сейчас приедем на место, там это время покажет. Хотя, думаю, да, холода своего возьмут. что ребятам, которые остались здесь, хочешь пожелать? Ну, хочу пожелать, чтобы они не теряли веры, во-первых, в нашу победу, а второе ну, скажем так, чтобы они поддерживали всегда, наверное, тех ребят, которые там, по возможности, если, если это надо, можно, скажем так, напоминали правительству о том, что наше государство на данный момент делает и зачем это происходит. Ну, естественно, А все остальное, скажем, я думаю, оно все приложится.